Коля, двумя руками держись. Такие у нас приключения. По воде идем. Ну вот, перебрался. Обратно можно было по тросику идти. Перебирается кто как может. Сейчас по бревну иду. Вот и перешли. Ёлки хитрый, ты потом как-то, да? Ёлки, надо было тебе подсказать, а чтобы не мочился. А не умею. А, ну да, нормально. Вот мы перешли сюда, тоже ущелье, и ждем группу. Она вон там перебирается, вот как показать-то. Не видно, там где-то застопорились. Ну, ждем. Ну, вода не сильно холодная. Вот ноги промочил. И ничего. Либо была по шею в воде. Вся замерзла. Путешественница. Ага. Люба, ну как водичка? Как ваши ощущения? А? Ну, переправились, наконец-то все. Идем. Опять какая-то типа пещерка маленькая. Елки некоторые вон по шее были в воде. Темно.
чаша. Летом здесь купаться. В августе. Красота. Идем дальше на водопад. Ой, красота! Ой! Смотрите, какое место, а! Обалдеть! Вы только гляньте. Природный бассейн. Ой, чистейшая вода, глубина. Со скалы прыгать сюда. Во. Да. Ровно. Скользко. Отключусь. Перебрались. Очередной водная преграда. И опять по воде идем. Заросли. Пробиваемся. Скоро водопад будет. Продолжаем наш путь. Сейчас идем по камням вдоль речки.
О, сейчас здесь переходы. Так, прыгать не будем, это опасно. Попробуем перейти. Ой, такое течение сильное. Ах. Фу. Идем дальше. Смотрите, как вода въела в породы. Опушка лопухов. Смотрите, какие большие. Можно заворачиваться в них. Дальше идем. Еще одна. Ой, бассейн такой глубокий. Вообще красиво здесь так. Елки шел, маленько там оступился по пояс в воду. Ну ничего, вода уже вроде бы потеплела. Ближе к солнцу идем, поднимаемся. Ой, красота. Красиво. Проходик. Тропинка натоптана. Не заблудишься. Тут у нас заминка. Елки, спуск такой, все мокро. Отключу. Цепляемся за скалы, двигаемся. Перебираемся. То есть скользко.
О! Вот, идем, идем. И вот он. Ага. Тропа там пошла. Вот по ней пойдешь, и вверх раз, она дальше нет ухода. Оттуда будет видно. Вот. А так мы отсюда ходили, вот где мы зашли, там где, говорят, что там есть площадка, как бы ровненькая. Ну, когда только вот с моста мы поднялись чуть-чуть, и потом там идет тропа вверх. И вот поверху идешь, вот это все проходишь, а потом там спускаешься и на этот берег, и туда подходишь к тому водопаду. Вот так вот. Они вот туда наверх лазили и оттуда прыгали. Вот так. А здесь глубоко, да? Все, теперь самое трудное осталось. К водопаду мы пришли. И теперь возвращаемся. А возвращаемся, надо вниз спускаться. Тяжелее. Так и идем. Ёлки. Все скользкое, надо очень осторожно. Сейчас идем на второй водопад. Здесь главное не торопиться. Все скользко. Чуть не упал. Так мы идем. Ой! Опа! Я прямо чувствую, вода меня сносит. Опа! Ладно, отключусь пока. Приду сюда осенью специально покупаться. Красота здесь.
Все, опять в воду лезет. Ну что, пошли? Да. Здесь, видите, вода течет. И скользко. Надо очень внимательно быть. Да, здесь уже сложнее. Здесь по горам лезть. Опа! Опа! Так, лезли вверх, теперь спускаемся. Опа. Камни летят. Опа. Мы уже почти пришли к водопаду. Пропасть. Опа. Мы по такому склону ползли. Так, отключусь. Ой, красота! Вот второй водопад. Ой, это красивее, чем первый. 1, 2, 3. 3 каскада, 4. 4-каскадный. Красиво. Он прямо сплошным ковром падает.
Дальше подходить опасно, слишком скользко. Не пойду. Скользко очень. Красота. Вот это ущелье. Ну что, самое основное пошло вниз теперь спускаться. Теперь спускаемся вниз. На карачках, на жопе, кто как может. Опа. Вот так. Ладно, включусь, а то двумя руками. Все, поползли обратно. Обратно уже тяжелее, ноги заплетаются. Оба.